Здрасте, мы сегодня снимаем вот такой самолет. А в следующем видео про остальные лего-техники. Вот смотрите, Ксюх, снимаем. Сейчас мы вам покажем, как поднимаются колеса. Смотрите, если мы поднимем вот тут крышу, смотрите, опля, и тут тоже колесики. Вот. Так. Зажигаем. И смотрите, вот сюда. Сейчас. Надо вот закрепить. Вот. Смотрите. Вот. Видите, они двигаются. Сними вот тут все. Вот. А если еще вот тут вот двигается. Вот. Вот так вот. Вот. Смотрите. Еще можно вот так. Вот. Оно двигается. Видно все? Угу. Смотрите-ка еще. Вот сюда, вот, на багажник. Так. Хоп. И хоп. Оп. Оп. Прикольно, да? Согласитесь? Даже можно сделать... Смотрите-ка. И радуйтесь. Та-да! Пипец. Крутится очень быстро. Вот. Лучше пальцы туда не ставить, конечно. Ну, и все. До свидания.